Ай-яй-яй-яй-яй, это кто залез опять в мусорное ведро? Ты зачем туда лазишь? Неужели ты такой голодный? В детстве тебя не кормили. Мы-то кормим, все тебе даем. Сосисочки, колбасочки, все самое вкусное. Сыр вон ты сейчас кушал. А в мусорке что? Одни обертки. Зачем ты их вытаскиваешь? Ну ладно, не плачь.